Как Захид будет реагировать на посылание роли Китаю в світовій политике? Ну, это уже очевидно, он готовится к войне. Единственное, что Америка это сделала первое и усиленно толкает Европу. Европа же тоже же объявила, что 5% будут тратить на войну. И это касается не только Украины, это касается всего. То есть другое дело, что Европа опаздывает, это, конечно, беда большая, но в любом случае Запад готовится к войне. Это факт. Отже, ці процеси призведуть не просто до нової холодної війни, а до війни гарячої, з такими серйозними конфліктами, і це неможливо зараз вже змінити, так розумію, так? Точка перейдена. Є тільки один спосіб це змінити. Ми вже много раз говорили, но ещё этот способ существует. Якщо Україна трансформуючись покажеть миру другу дорогу, и покажет, что Путин полностью проиграл. Потому что Украина трансформируется и станет прекрасной надеждой, а Путин даже со своим там, он все равно проиграл. Потому что Украина обрела новый путь, обрела сильную армию, все обрела. Вот это будет сигналом к тому, что нельзя начинать войну. Это будет сигнал и Китаю, и вот этим Пакистаном разным и Северным Кореям. То есть в этом на самом деле возможность остановить следующую мировую войну на Украине сейчас. Мне только одно поражает, что Запад этого не понимает. Насколько они инфантильные. Удивительно. У нас тоже это все очень вражает. И мы не можем до сих пор понять, почему так. Почему они пока еще так долго сплять. Но уже, как Трамп их немного прокинул, так? Но Трамп тоже не до конца все понимает. Он, конечно, готовит их к войне, но мог бы и остановить войну. Ведь, понимаете, можно по последствиям. Он очень умен. То есть он воплощает какую-то стратегию, которую кто-то разработал. Очень умная стратегия, как победить в следующей войне. Но можно же быть не умным, а мудрым. Как сделать так, чтобы войны не было? А это происходит в Украине. Вот мудрости там, к сожалению, не хватает. А ума палата. Да, Запад победит. Мы уже много раз об этом говорили. Он уже победил, потому что вот даже на примере каналов все, уже сейчас все каналы Америки перекрыты, кроме вот этого индонезийского потока, непосредственно рядом с Китаем. И именно вокруг этого потока и начнется война. Вот и все.